с волей судьбы моя мамка была сослана в Сибирь. Вечная мерзлота. Это ж Норильск, заполярный круг. Она же в женском лагере была. Никель, руду там добывали. Кто мой отец, я ж не знаю, кто мой отец. Я Коломейцева Татьяна Александровна. Родилась в городе Норильске, в лагере для заключенных. Мама была самая старшая. На нее какая-то была надежда у бабушки, что она поможет. После школы она поступила в институт, но бабушка сказала: я тебя не потяну. И вот она пошла работать же в колхоз. Пахали, сеяли. Она 17-летняя девочка, работала прицепщиком. Кушать было нечего. И она умудрилась в карман проса насыпать. И вот за это проса ей дали 10 лет лагерей. Не могу. Слышала вот такое, что женщины бегали к мужчинам, рожали и потом под амнистию попадали. Мне кажется, я таким образом и родилась. Ну, Сталин же умер в каком году? В 53-м? Ну, вот как раз меня привезли. Голод был темный. Бабушка плакала, говорит: ты кого привезла? И все говорили: Яковлевна, не плачь, выкормим. Все сбежались, соседи. И, в общем, там, ну, кто чё мог. Кто сухарик, кто краюшку хлеба, кто муки. Откормим. Ну, вот откормили. 130 килограмм под старость лет. Ну, не всегда ж такая была. Была худенькая. Но эта тема была настолько больная, такая закрытая. Я больше от чужих людей, вот, от хуторян слышала это все. Какая она была красавица, какая она была веселая, как судили ее. И вот так вот случилась судьба.